Всем привет, ребята! Вы снова на моем канале. И как печально это ни звучало, я уезжаю на море. Ну, для кого-то печально, для кого-то нет. Я собираю чемодан. Я не буду собирать чемодан, я буду собирать рюкзак, потому что я еду на 5 дней. И мне кажется, полного рюкзака хватит надолго. Чтобы мой телефон не разрывался от сообщений, я выключу его. Кстати, в следующее видео я буду снимать звонить типа блогерам, которые оставляют типа свои номера. Я беру только футболок. Надеюсь, мне этого хватит. Возьму я такой рюкзак, надеюсь, он очень красивый, с Барби. Очень вместительный. Здесь есть вот эти вот такие вот отделения. К сожалению, не видно. Есть здесь такое отделение, в котором можно положить все что угодно. Кстати, к нам сегодня будет видео. Будет видео, как придут к нам гости, и я якобы буду раздавать призы. Хотя призы мне надо еще сделать. Это, кстати, спасибо, что вы мне напомнили. Хотела бы я еще передать привет Кате. Катя, я уже не помню, она мне писала ВКонтакте. Кстати, Катя, спасибо очень большое, мне очень приятно. Скоро я тебя загуглю и сделаю Инстаграм. Очень прикольный я сделала своей подружке, она очень рада и прикольно, ей понравилось. Давайте соберем вещи. Положим его аккуратненько, и чтобы все вместилось. Итак, я уже положила вещь. На вид он смотрится очень странно, но ничего. Следующее это утепленная кофта. Сейчас я вам ее покажу. Это вот эта кофта, очень нравится мне она. И, надеюсь, она... К сожалению, она не очень теплая, поэтому я ее беру. На море, надеюсь, на море будет очень тепло, как у нас сейчас зима. У нас вот такая зима. Я нарядила елочку. Здесь висит гирлянда. В общем, все по-новогоднему, как всегда. Так, складываем. Давайте поставим сюда, чтобы вам тоже было видно. Сейчас у меня очень темно, поэтому так, я включила лампу. Следующая футболка, это вот эта футболка, она с пандой, мне очень нравятся панды. Кстати, я смотрела видео, кому-то тоже очень нравятся панды. Ставь лайк, если нравятся панды. Мне кажется, футболок будет достаточно, потому что я еду на 5 дней, и как бы я не собираюсь прям рассказывать. Возьму шпальные... В общем, спальные шорты. Я ложу их вот так. Смотрятся они, конечно, не к сожалению, пойдет. Складываем их тоже. Потом такие тигровые. Они с кармашком. Очень красивенькие. Я их тоже беру с собой. Эти шорты я брать не буду. Вот эти шорты я купила их сегодня. К сожалению, я их не носила, только носила в примерочной. Тоже беру. Ну и последние мои прекрасные любимые шортики, которые идут под серенькую футболочку, которую я тоже взяла. Беру. Эту, пожалуй, возьму. У меня есть вот такой полный отдел вещей. Это просто ужас какой-то. Не представляю, что у меня столько вещей есть. Тут все. В общем, нижнее белье и купальничек, который я сегодня возьму на море. Сегодня вылет у меня в 23:00. Итак, я решила одеть с собой в дорогу вот эту беленькую футболочку и наверх вот эту прозрачную кофточку. Розовенькая, она очень прикольная. Надеюсь, будет мне тепло. Будет очень интересно. В общем, на этом как бы все. Все.
В общем, поздравляю вас всех со Старым Новым Годом, желаю вам счастья, удачи, и чтобы вы подписались на мой канал. Я понимаю, что я раньше снимала очень дебильные видео, простите меня, я только это поняла. Теперь я буду делать все с монтировкой. В общем, что это я? В общем, хотела бы разыграть конкурс. Кто подпишется на мой инстаграм, ссылочка которая будет в описании, и ВК, добавит меня в друзья, тот получит, угадайте что, запакованный подарок. Не скажу, что там, потому что это будет очень интересно. Что хотела еще сказать. В конкурсе будут участвовать 5 человек. Ну, если хочет, пишите мне в ВК, я всегда буду рада, чтобы вы мне писали. Выиграете, я не скажу что. В общем, вам надо сделать всего 2 вещи. Подписаться на мой инстаграм и добавить меня в друзья ВК, ссылочка которой же будет в описании. Ну что ж, хочу еще вам порекомендовать магазин Strawberries, который тоже будет в ссылке в описании. Ну что ж, всем целую, пока-пока.